что мы делаем? Мы ты, ты вам ладони должны нанести удар, но вот он не хлесткий, а вот такой вглубь. вглубь. То есть, что, в чем смысл? Мы придаем этой, этому народному телу кинетическую энергию для того, чтобы оно выскочило. Как мы пыль выбиваем из ковра. Поэтому мы поймали его, чтобы он не, не убежал, не упал. Вот. И после этого мы выполняем три поколачивания в межлопаточную область так, не вверх, а вот вглубь она должна быть направлена вот туда. То есть раз, два, три. Смотрим на него. Получилось, не получилось. Может получиться, может не получиться. Это, это уже будет зависеть от того, какое видение. Если не получилось, мы его не отпускаем, чтобы он не уезжал. Но вот, человек, это зря вы Он в панике, он задыхается, он не может отдохнуть, он, он, готов уже через душу, через задницу дышать, а не получается. Вот. И человек, когда задыхается, он начинает паниковать. Поэтому мы переходим ко второй фазе приема гибриха. На себе нашли, где у нас, ну у меня здесь ныто, ребра не получается. бы картошки да, достичь. Но находим здесь ребра. Теперь спереди мы находим реберный угол, там где у нас ребра сходятся. Нашли, да? Замечательно, вот это два ориентира, которые нам нужны. Мы его держим, приближаемся к нему, накладываем ладонь сюда, определяем, где у него ребра. И на это место накладываем свою внутреннюю поверхность. Да, да, да. Вот где вот вот тут вот, вот, да, да. И кладем кулак на реберный угол. Прижали его к себе. Вот теперь мы можем эту руку отпустить. То же самое. Раз. И ноги чуть-чуть расставили для того, чтобы у вас была да, устойчивая позиция. Обхватили, сделали замочек. Вот. И желательно. Что там, у тебя уже несчастный вид такой, что ты сейчас... не Или наоборот счастливый? Вот. <кх> <кх> да? Вот. Теперь смотрите, что важно. Две, две, самых распространенных ошибки. К нему нужно прижаться очень плотно, чтобы вы его не стукали в себя, это неэффективно. И вторая ошибка, девочки часто делают это в прыжке. То же самое, ну вы увидите, я не знаю, почему вы это делают. Вот. Обхватили, прижались, так, дыши глубоко, спокойно. Он же не дышит. Вот. вот понятное дело, я же не могу ему засунуть в но чтобы он начал задыхаться. Вот. не надо. Да, но чтобы, но, чтобы, но чтобы, вам показать его, я его прошу, чтобы он подышал. Ну, вот. И в какой-то момент вы делаете движение следующее. Одновременно вы должны изжать руки по бокам для того, чтобы руку клетку и его сжать С, э, в, справа налево. И вы делаете вот такое вот движение да, под диафрагму. В чем смысл этой манипуляции? Выжимаете грудную клетку по кольцу, э -э, уменьшается ее объем, давление воздуха, которое там осталось, повышается, и оно, как э -э, пробку из бутылки шампанским, выталкивает эту виноградину. Ясен принцип? Ясен.